конце января в Бирске состоялся юбилейный 20-й открытый фестиваль-конкурс эстрадной песни и танца «Крещенские морозы». Еще в 2013 году был объявлен конкурс на лучшую новую концепцию фестиваля и новый гимн. Так называемая перезагрузка прошлого года явилась стартом к юбилейным торжествам, состоявшимся в самом начале Года культуры. Неудивительно, что Бирск был назван первой культурной столицей в республике, о чем торжественно объявила с фестивальной сцены министр культуры Республики Башкортостан Амина Шафикова, вручая переходящий знак «Штандарт» руководителю района и города Николаю Хорошилову. С праздником, с юбилеем, с крещенскими морозами, с Годом культуры и с культурной столицей Башкортостана. С праздником! Спасибо, Амина Евгеньевна. Вот уже 20 лет, как старинный городок на живописном берегу Агидели является родиной крещенских морозов. Удивительный праздник песни и танца появился в Бирске в 1994 году как фестиваль популярной музыки. 5 лет спустя к музыкально-песенным жанрам добавилась танцевальная номинация, ставшая со временем одной из зрелищных. Немало хореографических коллективов обрели популярность благодаря бирскому крещению. С 2009 года с расширением географического статуса – это Татарстан, Челябинская, Оренбургская, Тюменская области – морозы стали именоваться открытым фестивалем-конкурсом эстрадной песни и танца. Добрый вечер, дорогие друзья! Здравствуй, славный город Бирск! Наш фестиваль вновь собрал талантливую, целеустремленную молодежь из самых разных уголков нашей страны. Это новый формат. Ну и как в прошлом году мы объявили его перезагрузку, мы как-то переосмыслили. Ну, наверное, 20 лет достаточно срок для того, чтобы что-то уже поменять. Ну, во-первых, вокруг него появилась огромная часть, которая вроде бы непосредственно с самим фестивалем не связана. Да? Это мастер-классы, это круглые столы, это зона свободного микрофона, это привлечение предпринимательского сообщества к обсуждению различных вопросов. Сейчас наступил такой момент, когда, наверное, уже можно сказать, у нас все получилось. Сложилась такая интересная ситуация, когда во многом можно сказать, что это произошло в первый раз. Мы в первый раз вошли в Новый дворец культуры. Да? Мы в первый раз проводим здесь крещенские морозы. Мы открываем этим фестивалем культурную жизнь республики. И не просто открываем. Мы этим самым открываем, не забываем, да, Год культуры. И мы становимся первым городом, который получает статус культурной столицы. Понимаете? Все первое. Стараемся соответствовать. За 20 лет существования фестиваля на сцене Бирского дворца культуры выступило более 4000 вокалистов, музыкантов, танцоров из разных уголков Башкортостана, Самары, Казани, Екатеринбурга, Тольятти. В крещенских морозах гостили народная артистка республики Флюра Кильярова, композиторы Нур Даутов и Урал Идельбаев. Бирянам благоволит сама Алсу Сафина, радуя порой своим присутствием, присылая видеоприветы конкурсантам. Генеральный директор шоу-агентства МАК Марат Гарипов также всячески опекает зимний песенный праздник своих земляков. В этом году он возглавил жюри юбилейного фестиваля «Крещенские морозы». Значит, в 1997 году мы с моим другом Ильдосом Курмалеевым, тоже жителем Бирска, сейчас являющимся главным режиссером программы «Голос», который делает все абсолютно, весь апгрейд, все снимает и все монтирует. Тоже бирянином приехали в зимние каникулы сюда. Здесь такой шел местечковый фестиваль, где местные группы играли вот в этом Доме культуры в зимние каникулы. Играли ребята, пели. Мы пришли и вот сели здесь в зале. И так смотрели, Ильдус ко мне говорит: слушай, а давай мы с Нижневартска приедем, снимем здесь телевизионную версию, привезем своих друзей-музыкантов. Ну, мы на следующий год загружаем автобус, приезжаем сюда со своей техникой. У нас на то время была лучшая монтажка, Батакам и СПИ, мы приехали 97 год. Привезли свою ПТС, здесь все это сняли, спродюсировали, сделали 9 программ. Кстати, эти программы выходили на башкирском телевидении. География сразу расширилась, мы привезли музыкантов.
И он такой отклик имел. Вся Башкирия смотрела, мы 9 выпусков выпускали этой программы. Такую популярность имела она, что на следующий год огромное количество заявок со многих регионов. Это и Саратовская область, и Татарстан, и Нижегородская область, вся Западная Сибирь, Ямало-Ненецкий округ, Тюмень. И вот так этот фестиваль разросся, стал популярным. И вот до сегодняшнего дня дожил, ему 20 лет. И вы видите, что он не устарел, и он имеет право на жизнь. Я думаю, что это лучший русскоязычный фестиваль, ну, мне так кажется, я могу ошибаться, в Башкортостане. А что здесь происходит? Ограбление. На что вы собираетесь, так сказать, грыбануть крещенские морозы? Гран-при. Гран-при, да. Каждый год мы готовимся к этому конкурсу, мы с нетерпением его ждем и надеемся занять гран-при.
разнообразие жанров, которое коснулось и этого праздника, потому что здесь были представлены и джаз, и народная музыка, и популярная музыка, и рок-н-ролл, и тяжелый металл. Но уж никто не ожидал, что именно оперное искусство каким-то боком, но коснется этой сцены. Но это случилось благодаря нашей гости из Аскына, уроженки Аскинского района. Она учится в Санкт-Петербургской государственной консерватории. Я приехала, значит, на каникулы в Аскинский район домой, и мне предложили поучаствовать в этом конкурсе. Сказали: Диана, пока ты на каникулах, зачем время терять, ты лучше съезди и защити честь района. Я, конечно же, с удовольствием согласилась и приехала в Бирск, чтобы поучаствовать. Итог каков? Итог, конечно же, я предполагала, что наверняка мне ничего не дадут, так как это все-таки эстрадная номинация, а я учусь на оперную певицу. И мне дали диплом за хорошее исполнительство. Вы представляете, насколько будет удивление ваших педагогов там, в консерватории, когда вы им предъявите этот диплом? И будете ли вы его предъявлять? Если честно, я не говорила своим педагогам, и, скорее всего, это останется в секрете. Потому что у меня намечаются планы на более серьезный конкурс. Это в Европе, поэтому я, наверное, это оставлю здесь, в Башкирии. Борьба за первенство, в особенности среди вокалистов, была нешуточной, ибо помимо гран-при в каждой номинации был запланирован еще один приз от Ильдуса Курмалеева, главного режиссера музыкального проекта «Голос». На фестивале «Крещенские морозы» в прошлом году под названием «Перезагрузка» мы собрали экспертное сообщество, представителей шоу-бизнеса, и попытались представить, каким мы хотим видеть фестиваль, сравнили международный опыт и поняли, что двигаться нужно в том направлении, которое мы видим сегодня. То есть все, что мы придумали, мы реализовали. Появились новые площадки, появилось новое жюри, появились новые отборочные туры и появился сразу же уровень. Сразу же появились новые участники, новые жюри, новые эксперты, и у нас происходит квантовый рост всех наших участников, потому что вот эта образовательная программа, которая здесь проходит с нашими экспертами, она реально дает конкретные технологии, как коммерциализировать свое творчество. Feeling you
Удивительные встречи происходят на Крещенских морозах. Певец, уникальный певец из города Благовещенска Артемий. Его клип «Баян» знает публика, и не только его клип. Он сторожил этого конкурса. Да, я в 94 году первый раз сюда приехал. Выступали, очень понравилась атмосфера, было здорово, было классно. Я вот еще раз окунулся здесь в это, все это вспомнил, все это пережил, зарядился, наверное, на целый год эмоциями позитивными. С ребятами увиделся 15 лет, не виделись с человеком буквально. Вот поджемили, маленько поиграли. Я третий день сегодня приезжаю и просто эмоциям нету края, скажем так. Но ведь фестиваль не заканчивается этим действием на сцене. После окончания гала-концерта фестиваль продолжится и в ваших сердцах, в умах, а также на улицах этого города. Конечно, и не только, скажем так, продолжится в плане общения, продолжится обязательно. Люди, которые здесь присутствовали, участвовали, обязательно обменяются координатами, будут общаться друг с другом. Много интересных, подающих надежды музыкантов здесь встретили, пообщались. Даже у кого-то что-то для себя новенькое такое получили. Я Артемий из портового города Благовещенск. Хочу пожелать всем участникам фестиваля только больших позитивных эмоций, новых свершений, новых песен, новых достижений в их замечательном творчестве и в их долгом и хорошем, правильно выбранном пути. Don't want to hurt you, but I need to breathe. At the end of it all, you're still my best friend. But it's something inside that I need to believe. Which way is right? Which way is wrong? How do I say that I need to move on? You know we're heading separate ways, and it feels like I am just too close to love you. There is nothing I can really say. I can let no more, I can hide no more. Got to be true to myself, and it feels like I am just too close to love you. So I'll be on my way. Hey, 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 hey.
There's oh so much that you deserve. Oh, oh, oh. Nothing to say, nothing to do, I've nothing to give. I must live without you. You know we had it set through pain, and it feels like I am just so close to you. There is nothing I can really say. I can let no more. I can hide no more. Got to be true to myself. And it feels like I am just supposed to love you. So I'll be on my way. So I'll be on my way. «Красный конь». Именно так называется коллектив, который являются сами хозяевами этого фестивального движения. Насколько вы сотрясаете Бирск своим исполнением и радуются ли этому бирские дедушки и бабушки? На самом деле наша группа образовалась совсем недавно. Мы собрались за 2 дня до Нового года и начали готовиться к крещенским морозам. Менее месяца назад. Да. Да. Я позвонил нашему барабанщику Жене, он позвал басиста Дмитрия, со мной был гитарист Максим и наша прекрасная вокалистка Айгерим. И за какую музыку сразу принялись? Потому что это должно было что-то такое взрывоопасное быть именно для этой сцены. Ну, мы музицировали и пришли к общему звучанию. Выбрали 2 композиции. На наш и профессиональный взгляд жюри мы выбрали их достойно. Это Алекс Клэр и Слэш. Как мы выбрали Алекса Клэра, это хитовая вещь, которая у всех на слуху, и сделали свою рок-аранжировку, свой взгляд на эту музыку, и поэтому мы, наверное, и выиграли этим номером. Нас объединяет делать качественную, хорошую музыку. Рок-н-ролл. Рок-н-ролл нас объединяет. Особо трудная задача стояла перед судейской коллегией юбилейного фестиваля – выбрать лучших из лучших. В жюри известные профессионалы. Доцент кафедры эстрадно-джазового исполнительства Академии искусств Светлана Слягузова, давно прописавшаяся в «Морозах». Среди ее коллег ведущий методист по вокально-хоровому жанру Центра народного творчества Наталья Кондакова, руководитель театра танца «Ренессанс» Александр Родионов, режиссер фестиваля русской культуры в Нью-Йорке, арт-директор фестиваля «Крещенские морозы» Юлия Валиева. Оценивали исполнительский талант всем миром. Это режиссер гала-концерта Гульнара Юрина, солистка уфимской джазовой группе «Фанки Хаус Бенд» Алина Гузаирова, участница дуэта «Алькор» Вера Каратаева, руководитель вокальной студии «Шанс» Елена Козик, руководитель театра танца «Вавилон» хореограф Валерий Шапранов, продюсер Артем Аитов, певица Екатерина Ямщикова.
На голубом планете я оседлаю ветер. В синем саду я девочку найду, ей брошу горсть нот и сама тебя она споет. Я делаю нежные вещи, всегда только нежные вещи. Эй, любовь, только с тобою и во имя твое, только с тобою и во имя твое, только с тобой и для тебя. Когда у нас на коже цветут узоры дрожи, и на стене игрок наших теней сейчас за часом час чертит клинописи наших глаз. Тогда я слышу ноты, поет незримый кто-то. Окей, мне ниц, дозволь мне уловить, дозволь мне повторить эту музыку хотя бы раз. И целую ночь я целую, целую его, и в нас как веер волны бесконечные бьются. И целую, целую ночь я целую, целую его, и так боюсь проснуться. День осенний, светают поколения. В пустыню словно вечная весна приходит, и с ней снова девочка поет одна. Но я делаю нежные вещи, всегда только нежные вещи. Эй, любовь, только с тобою и во имя твое, только с тобою и во имя твое, только с тобой и для тебя. О том, что праздник песни в Бирске удался, можно судить по исполнителям, которые в этот вечер украсят своим выступлением бирскую сцену. Катя Ямщикова. Удивительная встреча. Да, мы сегодня случайно встретились, и я так рада этой встрече. И вообще, я думаю, что Бирск – это одно из тех мест, где мы всегда встречаем друзей, и где всегда теплая атмосфера и такая необыкновенно творческая обстановка. И вокруг царит музыка и творчество. Здесь очень приятно находиться. С вашим появлением, конечно же, встает вопрос, в каком жанре вы будете сегодня петь? Что подарите Бирску? Я сегодня немножко выступлю в другом амплуа. Я обычно исполняю русские народные композиции в обработках, типа фолк-рок, а сегодня у меня будет такое немножко другое сказочное амплуа. Будет это секрет немножечко такой, давайте это оставим в секрете, но я хочу сказать, что я очень люблю творчество Ирины Богушевской, и сегодня, наверное, свое выступление, оно будет с ней связано и, может быть, даже в какой-то степени посвящено ей и, конечно же, людям, которые сегодня здесь вокруг меня, и этим творческим, молодым, активным людям. Я, конечно же, как
такой небольшой член жюри. Желаю дальнейших успехов, большого будущего всем участникам, которые были сегодня и все эти дни вместе с нами. Это прекрасное место. Я надеюсь, что мы не раз еще встретимся и будем вместе и дальше. Ты любишь черное, я белое, я трус, ты смелая. Я слишком опытен в любви, ты слишком неумелая. Ведь мы не гордые, но первый шаг не делаем. Почему ответ прост? Ты любишь черное, я белое. Мои глаза зеленые, увы, не карие. Поверь, я тоже человек, хоть и не бывал в Италии. Я не нормальный псих, но зато я помню точно. Ты любишь альпингольд клубничный, а я молочный. Ты любишь черное, я белое, я трус, ты смелая. Я постоянно позади, ты постоянно первая. Я чересчур себя жалею, ты не можешь слушать. Я все могу сломать, но и ты умеешь рушить. Ты хорошо воспитана, а я какой-то трудный. Мои друзья бандиты, твои подруги куклы. Мне нравится на севере, ты хочешь жить на юге. Мой брат мешает жить твоей лучшей подруге. Чтобы меня разлюбить, чтоб я казался гадким. Ты на листке писала все мои недостатки, а я люблю в тебе все: губы, глаза, ресницы и даже твои странные неровные мизинцы. Минус на минус плюс, я клянусь, мы с тобой идеальная пара. Ты любишь радость, я люблю грусть, значит зачем-то так надо. Минус на минус плюс, на всю жизнь не потушить нам пожара. Ведь от судьбы не убежишь. Ты сама так сказала. Я пламя, ты вода, ты однолюбка, я бабник. Там, где всегда вода, ты океан, я Титаник. Ты любишь прямо все, а я безнадежный романтик. Я тоже человек, хоть и не бывал на Мальте. Я не ценю доброты, ты не ценишь заботу. Я остался в России, ты уехала в Европу. Ты живешь в надежности, а я живу в риске. Я люблю искусство, ты любишь английский. Не выйдет ничего, что ж, мне даже не жаль. Вряд ли другой будет любить ходить с тобой в Литуаль. Я мечтаю о сцене, ты о журнальной обложке. Но в мире могут жить даже собака с кошкой. Может и глупо начинать все сотый раз сначала, но я всегда буду рядом у твоего причала. Я учился не очень, и алгебру не люблю, но Валентина Григорьевна сказала, что минус на минус плюс. Элементарная математика. Минус на минус плюс, я клянусь, мы с тобой идеальная пара. Ты любишь радость, я люблю грусть, значит зачем-то так надо. Минус на минус плюс, на всю жизнь не потушить нам пожара. Ведь от судьбы не убежишь, ты сама так сказала. Оно пылает пламенем неугасным так сильно, будто облито тысячами литров керосина. Да, было, я признаю это, и наплевать мне. Мои воспоминания в прошлом где-то во тьме. Минус на минус плюс, я клянусь, мы с тобой идеальная пара. Ты любишь радость, я люблю грусть, значит зачем-то так надо. Минус на минус плюс, на всю жизнь не потушить нам пожара. Ведь от судьбы не убежишь, ты сама так сказала. Минус на минус плюс, я клянусь, мы с тобой идеальная пара. Ты любишь радость, я люблю грусть, значит зачем-то так надо. Минус на минус плюс, на всю жизнь не потушить нам пожара. Ведь от судьбы не убежишь, ты сама так сказала. Насколько трудно делается юбилейный фестиваль? Как это вам далось? Вы знаете, я думаю, что о трудности можно не говорить, потому что огромный получаешь запас энергии и отдачи от тех конкурсантов, которые приезжают к нам на фестиваль. С ними работать было очень легко. Для меня большая честь быть на этом фестивале, тем более режиссером. И это здорово. Мы получили огромный заряд энергии. Сейчас идет гала-концерт, и практически о результатах знает каждый. Были ли сделаны на кого-то ставки, и реализовались ли они сегодня на праздничной сцене? Вы знаете, сложно говорить, потому что члены жюри вчера ушли с совещательной комнаты в 12 часов ночи. И все участники, все конкурсанты ждали результата. Это был целый зал, огромный зал городского дворца культуры, который ждал результатов. И вчера мы объявили все те коллективы, которые проходят на гала-концерт. И вы представляете, результаты
неожиданные в вокале. Потому что действительно мы не ожидали такое количество, такой приезд сильных конкурсантов. И спор затянулся на 2,5 часа по поводу вокальных коллективов. И это здорово. Но по поводу хореографических коллективов, наверное, были лидеры изначально. Это был образцовый коллектив «Солнышко» из города Благовещенска. Уфа очень сильно выступала, коллектив «Грация», который мы все любим, все знаем. Эльмира и Динар Зинатуллина всегда делают качественное шоу. Это шоу сегодня, конечно же, показало шикарное было открытие. На мой взгляд, я думаю, что зрители тоже оценили. И на закрытии они тоже покажут все, на что способны. What I gotta do to be heard? Whoa, whoa. What do I say when it's so long? That sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad. Listen, sad, so feel the duration. And it's got more side. Whoa. It's sad, so sad. What gave me talking over? Sorry seems to me. The sorry seems to be the hardest one. Победители конкурсной программы украсили своим выступлением гала-концерт – зрелищное шоу с участием лучших исполнителей юбилейного фестиваля «Крещенские морозы». Не только биряне, но и сами артисты были поражены обилием снимающих камер в этом далеко не столичном концертном зале. Вместе с республиканским телевидением работали москвичи. Это команда режиссеров Ильдуса Курмалиева и Динара Гарипова. Я вчера только сам прилетел из Белгорода, там все было, оркестр, там 20 дирижеров собрались. Совсем, конечно, разница есть в том, что немножко я там отдыхал, уши отдыхали, а здесь немножко громковато, конечно. Вот, ребята, советую вам просто постоянно, как можно чаще сюда приезжать, делиться опытом, что-то самим узнавать, ребятам передавать. И играть, просто играть музыку. Делайте, пацаны, делайте музыку. Делайте свою музыку. Да. А главным инструментом айтугана является, конечно же, голос. И чем вы покорили, как вы думаете, бирян? Ну, я думаю, что во мне нашли какой-то мой свой стиль, может быть. И здесь очень объективное жюри, и я очень рад, что на таком конкурсе именно такие люди сидели здесь в жюри. Вот. И раз дали, значит, может, заслужил. Эта барабанная установка есть неотъемлемая часть традиционного фестиваля «Крещенские морозы», потому что именно благодаря этому инструментарию проходит вторая неофициальная часть этого праздника песня. После выступления на сцене конкурсанты, все участники соревнований всех лет ждут именно этого момента, когда музыканты поднимаются сюда на второй этаж, занимают вот эту всю площадь и начинается джем-сейшн.
Сколько бы ни перезагружался фестиваль, двигаясь в направлении мирового шоу-бизнеса между очередным брендированием Бирска, все это на благо. Если речь идет о захватывающем, увлекательном, радостном или всенародно любимом музыкальном празднике «Крещенские морозы». Крещенские морозы, это праздник для заря. Удивительный путь прошел этот открытый фестивальный конкурс «Крещенские морозы». И надо сказать, что еще в те времена организаторы ставили перед собой очень благие цели. И средства свои, полученные с этого концерта, с гала-концерта, отправляли на восстановление храмов местных, на реставрацию соборов. И 20 лет спустя много раз менялась даже концепция, но именно в этом году, после прошлогодней перезагрузки, город Бирск, а также республика получила не просто город-фестиваль, а еще и культурную столицу. И именно в эти дни было официально объявлено об открытии, так сказать, года культуры в республике. И именно «Крещенские морозы» стал одним из первых знаменательных и значительных мероприятий в этом году.